Где это я? Ну, погодка, а? Только рыбку ловить. А рыбы здесь нет. Практически нет. Рыба есть. Ловить надо уметь. Друзья, всем привет! Вы на канале Рыбалка с нами. И мы в таком замечательном месте. Красота. Время 8 утра. Рыбалка на фидеры. Рыбалка с фидерами, как правильно. Кому как интересно. Сегодня я один. Быстрые сборы, легкий завтрак. И вот я здесь заварил чаю с собой. Вот я здесь. Кто смотрел прошлые рыбалки, какие-то получились неудачные. Будем надеяться, сегодня все будет хорошо. Вперед, время идет, утро пролетает незаметно. Как выстрел у охотника. Точно? Рыбаки согласятся со мной. Обычно начинаем с прикормки. Все просто. Такое ведерко у меня раскладное. Дунаев база. Ну и вот так. Немного оставим. Вдруг переувлажню или еще что-то. Пшенка. Пшенку обязательно. Не ленитесь, потратьте время. Обязательно пшенку добавляйте. Хоть на подлещика, на леща, на карпа. Хоть на кого рыбачьте. Добавляйте, не ленитесь. Так. Мешаем. Ну все, разбили. Теперь обязательно добавляем водички чуть-чуть с водоема. Опа. Потому что сухарь вот этот вот базовый, он все в себя возьмет. Лишнее не будет. Если тут что-то переувлажним, ребята, то у нас есть чем доправить. Все получается нормально. Сейчас еще постоит. Сюда валим опарышей. Порцию. Пускай они здесь ползают, привлекают. А солнышко опять. Так, сегодня обещают теплую жаркую погоду, но ветер будет. Ну все. Так, отлично. Сразу скажу, рыбачить будем на мотоля и на опарыши. Еще у меня коробка опарышей цветные. Все, сейчас пока 10-15 минут это дело настаивается, я установлю палки. Закормочная кормушка. По 5 кормушек. Вот таких вот. Патерностер. Стоит резинка 10 сантиметров, лесочка 0,1, крючочек, видите, какой малюсенький, я не знаю. Четверочка, наверное, по-советски, в общем, ребят. Начнем. 2 опарика.
и 3 мотеля. Так называемый бутерброд. 3-4 мотеля, в общем, все зависит от его. Мотель у меня вчерашний, так что может 3-4. Давайте 4 даже. Кто-то спрашивает, концы закрываете? На крючке я концы не закрываю, жало. Не закрываю, ребят, не надо абсолютно. Вот видите, все открытое и жало открытое. Первый пошел. Но по палке сразу. Фидер Легенд 1. 3,60 рост. Катушка Роби 4000, ребята. То некоторые спрашивают, почему не озвучиваете. Вот. Ну, второй тоже сразу по палке скажу. Второй Zemix тоже тест до 90. 3,60 ростом. Катушка тоже Роби. Одинаковые катушки. В общем, вот так. В прошлый раз я рыбачил. Ставил здесь по 50 грамм. Ветер был сильный. Ну, посмотрим. Если разгонят вот эту балалайку всю, конечно, кормушку будем тяжелее вешать, чтоб не тащило. Он подтаскивает. Я чувствую, подтаскивает. Ну, посмотрим, в общем, как будет получаться. А пока снаряжаю второй фидер и все то же самое. Заправляем. И традиционно бутерброд. Давайте здесь 3 опарыша поставим. 2 белых, 1 красного. И закроем это дело пару мотылями. О, поклевка там идет. Пускай хорошо заест. А может, что-то съела или окушок прицепился. С Богом. Есть большая и маленькая. Что-то прицепилось. Такое неплохое. Сперва думал, окушок долбанул. Такая поклевочка. Ух ты. Подлец идет. Подлец. Хороший. Опа. Ну какой. Тихо. Красавец первый. Будем надеяться, не последний. А клюнул, ребята, как вот окунишка мелкий. Вот 3 опарыша. И мотылек. Опа. Пойдет. С почином, Дмитрий Валерьевич. Красиво стоит. Палка длинная. Без селезня. Отстрелили уже. Сорожина. Отлично. Это вот эта поклевка была. Решил проверить. И правильно сделал. Первая сорога. Опа. Вот видишь, опять сосанул раз и все, блин. А может у клейма стоят? Может быть. Это ее же надо сразу сечь, видишь. Я же лещика Леву жду на килограмм, 1,5, 2, 3, 4. А, ну да, жди.
К июлю придет. Придет, будет, есть. Вон, ребята вчера рыбачили. 0,12 у кого-то поводочек оторвал. Лева. Это не серьезно. Там или, значит, поводок был какой-то чмошный. Или... Не знаю. И руки кривые. Не знаю. Там Что за ребе-то рыбак взял? стоит. 4000-ники. Пока мы. А, это уже под Шиману сделано. Ну, Это наверное. из новинок. Легкие, нормальные. С рук взял товарищ. Но, Он себе за 40 000 купил палку, а мне за эту дешево уступил. Я говорит, забрал. но, говорит, бланк офигенный. Бланк офигенный. Немножко кольца не так расставлены. Ну, не знаю. А бланк, говорит, отличный. Ну, это мнение задорожного, я не знаю. Рыбу вообще выводит классно. О, Отрабатывает. тысячи, давай, секи. Отрабатывает, если этот всем этим. Ага, что-то село. Ага. Всем, да, всем, понимаешь, вот она вся. А вот это пожестче палка, она Пожестче, конечно. третьей частью верхней работает. Ну, тоже вообще шикарно. Она быстро. Да, о, ну это он, по-моему. Левик идет небольшой. О, давит как, о, красиво как давит. Дай ей поработать. Дай, Пускай она его держит. она и так. Там у меня еще этот резина стоит, фидергам. Так что, ох, красавец какой. Хороший, Ну, хороший. знаешь, я ничего не пораспал. Ты? Да, Абсолютно ничего не проспал, он. Присаживайся, да. с тобой порыбачить. Тебе скучно было. Ой. Я здесь не рыбачил, Димон, ни разу. Ты знаешь, я решил проверить, я просто по последнему льду. Ну, я понял, что с последнего льда тебе тут понравилось. Вот здесь я сел, Что рыба крутится. вода открытая, я думаю, почему бы нет? Она отсюда никуда не денется абсолютно. Она здесь все лето. Но Да. когда встает жара, она здесь клюет только ночью. Да, я вот это поставлю вот так, чтобы не мешало. Ну вот, второй подлец. Только ночью. Или он даванул так 2 раза. Ну просто, это просто шикарная поклевка была. О, 3-й раз. сейчас, как хорошо, а? Ах, блин. Ой, как бьет в руку, вообще все тычки передает, а? Ой, классно. Ух ты! Смотри. Ну вот здесь у меня кормушечка здесь потяжелее. Ну такой же, наверное. Ну, с крыльями она. Вода. Ух ты! Угу, с крыльями. Этот, как оно, фанатик, что ли? 50 грамм, блядь, 50 грамм. Турбина. Ну, потому что это, волна, ветер тащит. Я его еще подальше закидываю. Трофей. Стандартный. Котлета, да, я их называю. Ну, а что? Спасибо этому. Вот. Попался. 3 опарыша, 4, 5 малинок, 3 малинки. Мотылька, малинки, кому как интересно, короче. Душку не закрыл. Да, и при подсечке... Нет, душку я закрыл, я не закрыл. Я, этот, тормоз. А, И я подсек, а у меня катушка крутиться начала. Он такой же хороший идет. Котлетный. Нормальный. что, шутлигер у тебя тут закушал? Да, слышишь же сразу, блин. Вот из-за этого мне еще плетенка не нравится. Она по кольцам, как эта наждачка побытой. Нифига. Хорошая. Нифига. Не знаю. У меня не хорошая, у меня плетенка за 100 рублей. О, это да. Это Датфиль. Они куплены все в галамартах. Я пропагандирую начинающим ребятам, рыбакам не тратить деньги, за 10 000 плети покупать их лески, а зашел в обыкновенный магазин, купил и служит сезон, великолепно. Сезон, да. Так что оно все отрабатывается. Вот, понимаешь? Ну вот, пока ты стоишь, ты уже видишь, что рыбка-то здесь есть, понимаешь? А я ж сознанием делаю, иду на место. Ты знаешь, что воробей здесь стоит, да? Нет, я не знал. Не знал? Ладно, давай, не хвостай, не чеши. Ты куда, здесь где-то будешь? Подальше. Вон.
Видишь, еще он разведчики. Здорово. Ага. Вот там. Давай, ни хвоста, ни чешуйте. Приходи в гости. Хорошо. Не будет клевать, приду, посмотрю, где ты там. Подойдет, я тебе позвоню. Хорошо. Давай. Ловись большая, маленькая. Ждем поклевку, друзья мои, она обязательно будет. Я думаю, кто клюет? А это уклейка в лед бьет на опускании. Такие поклевки резкие. Смотрите, какая красавица, а? О, пойдет. Я, блин, думаю, что такое? Закинул. Поклевка. Цепануть не могу. А это... Я чуть раньше... Нападение буквально, ребята. Вот это да. Что-то где-то раз шевельнул. О, нет. Левый. Опять стукнул. Это куневая поклевка, может быть, сорога. Резко так раз. Ух ты! Вот это окунь прицепился. Отличный размер. Только забросил, сразу поклевка. О, смотрите, какой красавец. Пойдет. Кушок поймался. Вот, разгоняет, видите? Следом чуть поменьше. Интересно. Горбатый подошел. Красота. О, заел. Экстрактор. Есть. Опа. Решил перепроверить. А здесь рыбеха сидит. Думаю, что-то он давно молчит, правый. А здесь он подлец. Надо ж так, а? Так можно целый день просидеть и... Понимаете меня. Опа, есть. Есть. Давненько что-то тишина на этой палке. И точно. Ловись большая и маленькая. Вот он очередной красавчик. Красавчик, ты куда? Ушел красавчик. Бывает. Вот это уклейка. Вот это то, что надо. Смотрите, нижнетагильская уклейка. Вот эта тема. Так.
Ловись большая и маленькая. Стукает. Эй, появись, подлец, воздуха хапни, о! Опа, есть такое дело. Ну вот, бутербродики, прикормка работает, все отлично. Смотрите, какая волна. Просто красота, тепло. Ну давай, Лёва. Конечно, при таком ветре поклевки не отчетливо видно. Но хорошую поклевку будет видно, ребят. О! О! Что-то сопротивляется. Друг. Что-то присело. Я бы сказал, неплохое, по-моему. Форсировать не будем. Потому что там крючочек маленький-маленький. Даже выходить не хочет. Куда? А, я его, смотрите как. Засек, что ли, или он обмотался? Куда ты? Вот это я его поймал. Я думаю, чё так идет? Опа, есть. Ха. Взамен того, что убежал. Прицепился. Видать, во время засечки. Вот, смотрите. Хорошо засадило. Не убежал бы. Опа. Идет. 10-15 минут нет поклевки, друзья мои. Необходимо срочно перекидывать, перебрасывать, перепроверять. Ловись большая и маленькая. Вот так. Ждем поклевку, она обязательно будет. Сел перекусить, поклевка. Опа, на месте.
доме. Хотел перекинуть, и не слышно вообще, как прицепляется. Что-то сидит. Вообще не видно поклевки. Поводочек короткий, не видно. Опа. Есть контакт. Есть контакт. Опа. Было 2 машины, сейчас я там не знаю, наверное, уже штук 5. И рыбаков полный пирс. Поклевка у нас идет. Покажись. О, красивый. Красивый. Вот, забился. Опа. Такая поклевочка. Замечательная. Что, ребята, рыбалка подходит к концу. Я начинаю мотать. Хорошего помаленьку. На сегодня хватит. Надышались свежим воздухом, позагорали. Что получилось в итоге, сполоснем. И окуни, и уклейки, и сорожка, и подлецы. Я считаю, друзья мои, согласитесь, очень даже прилично. Красота. Шикардос. Что, рыбку я вам показал. Сегодня прикормка сработала. Вы это все видели. Ну, рыбка откликнулась. Уклейка, сорога, подлец. Правда, крупного ничего такого нет. Ну, какая есть, ребят. Вот. В общем, я вот так провел время на водоеме. И если вы со мной вот так же провели время, поставьте пальчик вверх, подпишитесь на канал «Рыбалка с нами». Не забывайте нажимать на колокольчик. Берегите себя. И до скорых встреч на канале «Рыбалка с нами». Всем пока. Ну, заведение. Стоп, машина! Есть стоп, машина! Давно у меня такой рыбалки не было.